Привет. Я, когда делал камин, если вы помните, вот этот типа камин, он до конца не сделан. Я обещал, что 13 числа я его сделаю, но мне не получается, потому что я решил, я так посмотрел и решил, что этот камин, вот этот, не сможет стать именно вот сюда. Он оказался слишком большим, и он сюда не лезет. Даже если максимально подвину комод туда, к стенке, он туда не влезет. И я не знаю, где-то числа 15, потому что я не успеваю и за работу ходить, и оказывается еще камином, то есть самоучением, потому что хобби для меня это снимать видео на YouTube, это как увлечение, потому что сидеть в интернете, играть в какие-то игры и ходить на работу на выходных днях, ну, на свои выходные, как бы, я не очень трудолюбив и, как говорится, не очень, как бы сказать, люблю работу, потому что, знаете, там устаю как и физически, так и морально. Но больше я устаю на работе морально. И когда я был на видеожире в Киеве, там можно посмотреть на моем канале видео, где я был на видеожире, я видел подписчиков других каналов и своего тоже там людей, которые, ну, у меня же был бейджик вот этот на видеожире, что типа я блогер. Ну, я купил второй билет, да, не буду врать. Где-то за 5000, нет, даже 10 тысяч рублей. Короче, 7 тысяч, нет, то есть 1700 гривен. Я купил этот билет и поехал туда. И собирал, ну, дед не ходил, подходит ко мне там 13-15-летние подписчики там и спрашивали, сколько нужно подписчиков, чтобы получить деньги, сколько просмотров, какие видео пускать. И я собирал у всех э, там девушек, у всех этих подписчиков брал телефон, номер телефона, и собрал их в одном месте, там перерыв был, потому что там на сцене никто не выступал, и собрал их в одном месте и объяснил, что для чего YouTube. И все в один голос сказали, для легкого заработка, легких денег. Я говорю, я увлекаюсь YouTube как хобби, это увлечение. Заработок на YouTube лично для меня уходит на второй план. Зарабатываю я реально хорошие деньги, ощутимые деньги, которые я ощущаю на работе. А YouTube это мое увлечение. Есть время, я снимаю. Как сейчас есть время, я снял влог, потому что я сегодня был на работе. Я просто физически не успеваю его сделать. Чтобы сделать этот камин, этот декор, который стоит сюда, между этими двумя колонками, между тумбочкой для плазм и комодом, на котором до сих пор куча там всяких украшений лежит. Я просто не успеваю. И сегодня я не успеваю сделать, потому что уже сегодня, блин, около 10:30 я просто не успеваю это видео сделать, как я сделаю декор. Я обещал, что 13 числа, но я 13 числа не смог сделать. Просто не, морально связано, потому что я прихожу на работу в 10 часов, ухожу с работы в 7 часов. В магазин набегать и найти то, что мне нужно для декора, потому что это не закончено. Мне нужно еще сделать дно. Еще его уменьшить. Еще нормально сделать уголки вот здесь вот. Тоже нужно купить, нужно их приделать и зафиксировать, чтобы был надежным. Я не успеваю. Но завтра я буду доделать ее кардинально, полностью менять, делать ее намного меньше. Да, и насчет видеожей, посмотрите, видео есть, но я не рассказывал, не показывал, снимал видео, как я собирал людей. Они говорят, берите, занимайтесь видосом. Со временем, если будут качественные видосы и видеоблогеры, это тот человек, которого всегда здесь, всегда есть какие-то видосы, у него есть вдохновение. И не ставьте YouTube вашим основным заработком. Ваш основной заработок это работа. Пока вы учитесь хорошо, поступите в колледж, университет или институт, и потом у вас будет хорошая работа, и YouTube у вас будет увлечение. Но если будете стараться, и у вас будет работа, и если на YouTube реально для вас важен, вы будете заниматься, кажется, такие хорошо, и будете работать, и будете снимать видосы, у вас будет увлечение, у вас будет вдохновение, тогда и YouTube станет вашим дополнительным заработком. Я сказал им дополнительным, не основным, а дополнительным заработком. Потому что YouTube для меня сейчас увлечение. Я не снюсь зарабатывать на YouTube, на своих видосах, подписчиках. Я зарабатываю на работе, потому что я эти деньги ощущаю. А YouTube это для меня просто как бы увлечение, хобби. Все. Мне нравится снимать видео, я это снимаю. Мне это не так сильно получается, но мне это нравится. Я занимаюсь тем, чем нравится. Потому что когда я прихожу с работы, я уставший, морально замученный, физически. Ничего, и когда я снимаю видео,
я морально и физически отдыхаю. Усталость просто уходит. Я им это объяснил, сказал, ребята, занимайтесь тем, чем нравится. В дальнейшем, если вам это не нравится, вам принесет это дополнительный доход. И все. То же самое и мне принесет дополнительный доход. У меня есть финансовые возможности, чтобы улучшить этот камин. Этот новый декор будет здесь 15 числа. Выйдет DOS. Окончательно готового варианта. Я за это взялся и даю это дело до конца. И будет прикольное видео, прикольный камин. И будем дальше продолжать влог декабрь. Так что посмотрим, что получится у меня. И я уверен, на 100% думаю, вы тоже, что у меня это получится. А вы подписывайтесь на канал, ставьте лайки, как по традиции, и пишите свои позитивные комментарии, потому что я, Димон, Дима Позитив, люблю читать позитивные комментарии от вас. Подписывайтесь на канал, лайки. Встретимся 15 числа. Здесь. Давайте скажем, где-то в 9 вечера. Посмотрите видео, увидите, какой получился у меня. Это шикарный камин. Кстати, я нашел еще 3 человек, которые делают, не, 4 человек, которые делают такой же самый камин декор. Если у меня получится, я с ним созвонюсь и покажу, что получилось у них.